привет! С вами Раюшка Задорожная. И сегодня будет видео по запросу от одной девочки, Юля 243. Она увидела в видео моем, когда вон там стоял такой красивый гномик. Это вот он. И попросили снять про него видео. Это вот такой замечательный гномик. Я его купила на Украине за 232 гривны. Это очень дорого. Но он был очень классный. У него крылышки еще цепляются, они на магните такие крылышки, ладно найти этот магнитик вот все, у него такая шапочка клевенькая и он вообще клево одет. у него такие сапожки, такой вот он весь клевый, но на лицо он не очень красивый конечно, но милый, у него так в руке такая штучка красивая и тут вот воробей птичка какая-то около своей кормушки сидит. В руке как ствол дерева вот. Штаны у него такие полосатенькие. В руке еще птица. Вот. Жилеточка у него такая, сумочка, сумочки у него лежит. Такие штучки лежат. И это у него еще вот тут такие штучки. Он такой красивенький. И кому понравилось видео, ставьте пальцы вверх. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока!